Так, всем доброго ранку. Про футбол, хотя в форме, бачите, пастерняк. Бостон Брюинс, Мишки. Все модные такие. Прямо с Бостона, с фаншопа. Так. Вчера была футбола дофига и больше. Футбол был хороший. Быстро все прокомментирую. Сегодня Лига Европы, Лига Конференции. У кого будет свет, посмотрите. Так, спортинг Марсель. Ну, Марсель бодро начал. Могли выигрывать 3-0 в первом тайме. До 70-й минуты спортинг не взлетал. Игорь Пайшан забил красивый мяч. Потом Эмерсону Палмери дали за симуляцию вторую желтую и красную получил. А потом спортинг вот этими ковырялками забили свои два мяча. И я же говорю, что Спортинг дома, они хоть играют в болото, но такое, по уму. И из выигрышного матча Марселя, в общем, получилось поражение. Этот Пайшау часто надо было подключать Абамьянга, он хорошо открывался. Но этот Пайшау очень такой неплохой игрок, но жадный. Вот и видишь, что коридор, да, один в один. Челси. Ну, Челси размазал Аякс. Якс крайне грубо играл. Кеннет Тейвор получил красную. За такой надо еще 10 матчей дисквалификации давать. Прыгал в голень. Потом еще получал массу этих карточек желтых. Пенальти было 3. Ну, пенальти были все по делу. Марк Гиуса бил на 18. -й потом Мойзес Кайседа, Энца Фернандес, Эстеван Вильян, ну, молодежь подпускает Мореско, и Тайрик Джордж. Ну, там черношкири одни в основном. Разгром от Челси. Ну, как я говорил, все бабки начался. Челси. Анталанта Славия. Первый тайм был за Аталантой. Хорошо играли ну, тоже жадничает этот э, Лукман Аруна. Э, э, Дэ КТЛР, Были 3-4 момента. Они не забили. Ну, а в втором тайме Аталанта подсела функционально. Было тоже пару моментов. Но Славия уже размазала игру. Славия, это, по-моему, китайский проект. Монако Татенхэн. Ну, Монако удивили. Монако удивили, они имели пять моментов голевых. <свят> Вратарь потянул пару раз этот э, Викарио. Потом этот э, Аклиуш, Фати, <свят> Балаган, они втроем рвали, э, не по-детски, играли классно, офигенно. Вчера Монако были топ. Должны были победить 4-0, но колхозники отскочили. <свят> Вообще тупая игра. Тангенхема, они такое говно играют. Реал Мадрид Ювентус. Ну, было как иначе, как я и сказал. Был очень тяжелый матч для Реала. У Ювентуса даже было пару моментов, по-моему, в конце. Они игру навязали свою Реалу. Ну, в конце, ну, на 60-й минуте Джуд Беллингем забил гол свой. Айнтрахт, Франкфурт, Ливерпуль. Смотрел матч полностью забил сначала Кринстенсен, Антрах, Антрах хватило охватил на 30 минут. Потом подключает на контратаке Уга Экитики, шикарно убегает на метров 70 спорт, забивает один в один, он же сам с Айнтрахта. Хороший, толковый этот, длинный. Я не люблю длинных, но таких люблю. И Вирджил Ван Дейк забивает том с навеса головой. Потом Ибраима Канате. 3-1. Потом э, начал Вирс хорошо играть. Отдал Коди Гакпе. Тот подключился, забил. И Доминик Сабаслаев дальним ударом. Мы могли еще забить. Должны были 7-1 выиграть. Антракт вообще потух. Так. Начался матч, и это все даже Карабах у нас первый идет. Сейчас. Твою мать. Бавария разгромила брюга. Ну там они, там мне понравился этот малолетка <клес> Ленард Карль, 17 лет. Забил красивый гол, еще мог забить. Видите, подключают они малолеток. <клес> Диас блистал, замучил вчера на левом фланге брюга. И на замену вышел Николас Джексон с Челси. Тоже забил. 4-0. <coughs> так. Сейчас. Ой-ой-ой-ой. Так, а вот Асарай Бюдеглим. Бюдеглим привез себе три мяча. <coughs> Два мудака в опорной зоне у Бюдеглимта открою их, прочту фамилии этих дурачков. Играйте попроще, не вы свои не Месси. И тогда Берг, ну, Фиот и Эвьен, они начудили, три мяча отдали и ну, Галатасараев ничего забил. Тем более у Галатасарая нападение Семхен, Еумас, Лерой Сане, ну, есть кому <кхм>, почистить, и Тарейра. Все чудаки опытные. Вообще просто в центральной зоне отдают мяч, и Ассим Хэн забивает. Но потом во втором тайме они ожили после 60-й минуты. Но это было уже поздно. Три, <laughs> три мяча придумали опорные полузащитники. И атлетик Бильбау. Карабах, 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 Карабах. Карабах забил быстрый мяч. Там на какой-то там 25 секунде два защитника не разобрались. Отскочил мяч этому Леандру Андраде. А потом Горка Гурусета забил два шикарных мяча и Роберт Навара. Все мячи топ были. Так. Лига Европы сегодня. Я быстро проскочу по ней. Так. Фейнорд, Панати, Найкос. Но ну, я думаю, Фейнорд выиграет. Панати, Найкос, конечно, игру сушит, но Фейнорд на протечке. И у Панати, Найкоса там нет такого, что трендес. Редбул, Зальцбург, Ференцвараш. Ну, будет битва ближе к ничье. Ференцвараш сейчас в порядке. Брага, звезда. Да, Брага может дернуть. Для нее это как спортинг. 2-1. Тверносея сильная, но Брага может. Фенербахче, Баксе Будет битва. Ближе ничья. Бран Рейнджерс. Просто шутер сейчас неплохой. Бран Рейнджерс. Да ближе ничья. Гоу, Эхет, Иглс, Астанвилла. Астанвилла прибьет. 3-1. Ген, Кряу, Бетис. Ну, будет битва ближе ничья. ФКСБ, Болонья. Да тут может быть все, что угодно, путь до победы Болонья. Леон, Базель. Ну, я думаю, Леон сегодня выиграет 3-1. Сельта, Ница. И <coughs> он, видите, распродался неплохо. Сельта, ниса Да ближе ничья. Лиль, Паук. 2-0 победа Лиля. Мальме, Динамо, Загреб. Ближе ничья. Хотя Динамо, Загреб могут и дернуть. Там у них чемпионы этой Швеции в этом году. Команда из села. 1500 человек. 200 хат. Это наша, типа, как вот этот, что кукурузой торгуют. Ингулец, <coughs> Ян Бойс, Гудогорец. я думаю, Ян Бойс дернет сегодня Удогорец. 2-1, Фрайбург, Утрехт, ну, будет битва, равный матч, <coughs> надеюсь, победит Фрайбург, 2-1, Селтик, Штурм, да, Селтик победит, 2-1, Макаби, Тель-Али, ближе ничья будет тяжелый матч для Макаби. <coughs> Макаби техничная, а Метю он силовой такой. Форест, Ноттенгем, ну, Форест, Порту. Ну, Фореста, видите, там у них уволили тренера, будут стараться бежать. Надеюсь, выиграют. 2-1. <coughs> Рома, Виктория, Пыльзень. Ну, Виктория вредная команда, они так играют. И видите, удивляет <coughs> много чехов в этом году в Лиге Чемпионов квалификация. Чешские кубы давно не взлетали. Ну, надеюсь, Рома выиграет сегодня 2-0. Может, нашего выпустят этого. <coughs> да в Бинью. Так. Лига конференции. Но это шоу. Лига конференция, это, конечно, не для слабонервных. Лига конференция, это как ставить на NHL. Брейдабли, Кубс, не знаю, но ну их нафиг. Дрита Амония, чита дрита, чита Маргарита, не знаю. Шахтер Донецк, Легия Варшава. А вот тут наши команды. Господи, сегодня украинский день. Сейчас выпью чаю за ваше здоровье. В шапке сижу бы холодно. Все ради вас. За лайки, за поддержку буду вдячен в описи. Шахтер Донецк Легия. Да ну шахтеру надо выиграть, но они ж после игры с этим Абердином, я уже боюсь что-то говорить. Ничья. У Легии там тоже состав такой, умеет играть. Страсбург Ягеония. Та Страсбург 2-0. Шкендрия Шеуборн. Шкендрия. Шкендия. Шкендрия, господи. Выиграть. Риека Спарта Прага. Да, ну, думаю, равный матч ничья. Рапид Ферентина. Я думаю, Ферентина 2-1. Азе Слован. Та ближе ничья. Слован нормальный. Ае Кафине, Абердин. Ае Афины. 2-1. Хеккен Райо Валикана. Райо Валикана на выезде выиграет. Линкольн Лех Познань. Не знаю. Самсунс. Динамо Киев. Хух. Два матча буду смотреть. На Динамо Киев там же этот тренирует. Саша. Не знаю. Фиг его знаю. Но если ничья будет, я пойду чай напьюсь. Буду потом писать целую ночь в туалете, не под себя. Майнс 05 Зринский. Майнс 05 3-0. Кристал Пелос. Аек Варнака. Ну, 2-0 Кристал Пелос, а то может и 3-0. Шемра Кровар целые. Да них нафиг. Целые такие вредные. Университет Краева Нуа. Не хочу знать даже. Сигма Раку, не знаю. Хамрун, Спартан, Слозана. Не скажу. Секрет. Полишинена. Вот такие команды, ну, зачем водить в оману подписчиков? Ну, а так, в принципе, все. Бостон Брюинс, Понадусе. Пастерняк. В общем, сегодня футбол в